the truth. Приветствую всех, с вами Хулдым, и мы продолжаем проходить игру Guilty Parady. Продолжаем наконец-таки. Я исправил эту ошибку с этой чертовой кнопкой, имеется в виду, вернулся на то место, на котором мы остановились. И надеюсь, я больше случайно не нажму на эту дерьмовую кнопку. Я не знаю, как ее отключить, потому что она не отключается ни хрена. Так что, не знаю, просто будем надеяться, что я не рукожоп. Хотя, честно говоря, зная меня, 100% опять что-то такое может когда-нибудь через серии 2-3 повториться. Да ладно, будем все-таки надеяться на лучшее. Вот. Ну и перед началом рекомендую всем подписаться на канал, потому что а то смотрящих этот канал видеоролики смотрящих из подписанных всего лишь каких-то 55%, все остальные не подписаны. Так что давайте именно так вы и мне поможете, промотивируйте меня, и вам будет легче, вам будут приходить все уведомления. Ну а так продолжим. Нет, я верен долгу и не прячусь от него. Будь он тем парнем, не полез бы сюда. К тому же нам передавали, что именно Астер Хартман приедет. Ты же Астер? Я прав? Он поднял брови. Я успел прийти в себя. Скорее всего, эти двое сами не верили в свои предположения, а я по наивности разволновался. Я специально приколол бейджик, чтобы меня ни с кем не путали. Ага, молодец, парень. Они рассмеялись. Я снова отвернулся и завел мотор. Стой! Куда это ты поехал? Мне пришлось снова выглянуть через открытую дверь. Небольшая поломка, дороги в лесу неровные, кажется, что-то в пути поломалось. Дождись Грегора, он в минуту все починит. Нет, спасибо, я сам справлюсь. Оставайся тут, здесь достаточно светло. Или ты пытаешься от меня избавиться? Эй, хватит к нему подкатывать. Машина много места занимает. Через полчаса будет ужин. Все наши примчатся. Кстати, нам с тобой тоже надо поторопиться, а иначе они как саранча сожрут все консервы вместе с банками. Ты прав. Спасибо, Астер. Если будешь молчать о наших делишках, отблагодарю по-королевски. Я улыбнулся, захлопнул дверцу и, наконец, медленно поехал к заветной палатке. Грузовик удалось припарковать в назначенном месте возле шатра. Заглядевшись в темноту леса, я заметил легкое движение. Они уже ждали. Осталось только избавиться от охранника. Я поправил очки, повыше задрал шарф и непринужденно подошел к часовому. «Привет. Там провизия у костра. Иди поешь, пока я тут покараулю». Охранник внимательно окинул меня взглядом. «Ты кто такой?» «Астер Хартман привез сегодня продукты». «А шарф на кой черт тебе?» «Горло болит. Знаешь, все время в машине, езжу туда-сюда». «А меня зачем подменять? Я не голоден. Тут, кстати, нельзя парковаться. Здесь совещание будет». А я и не знал. Я и не знал. У меня машина сломалась. Хотел починить, а это место хорошо освещено. Другого такого не нашел. Вон туда встань. Охранник указал пальцем на пятно света неподалеку. Я сделал вид, что послушался, вернулся в машину, поколдовал с ключами. Со стороны могло показаться, что грузовик не заводится. Я решил сделать еще одну попытку убрать охранника с дороги. Не заводится, кажется, я только чудом сюда добрался. Охранник долгим тяжелым взглядом посмотрел на меня, как бы спрашивая: «Ну а я-то тут при чем?» «Хорошо, чини здесь, только не мешай». Пришлось снова вернуться к машине. В голове совершенно не было идей, как согнать его с места.
Вдруг за моей спиной раздались голоса и рев двигателей. Я на секунду оглянулся. В лагерь прибыло 4 машины. Из них с шутками и кряхтением выползло несколько человек в погонах. Приехали. Скоро начнется собрание. Лучше не показываться им на глаза. Я достал из грузовика ящик с инструментами, поспешно залез под машину и стал изображать бурную деятельность. Офицеры и командиры шествовали мимо меня. Угол обзора не позволял разглядеть многое. Я видел лишь толстые животы главнокомандующих, высокие сапоги их помощников. Когда топот стих, я еще некоторое время полежал под грузовиком, стараясь услышать беседу в палатке. Бесполезно. До слуха долетал едва различимый гул. Ко мне приблизилась пара собак. «Эй, парень, вылезай!» Я не заставил его ждать, через мгновение уже стоял перед ним. «Твое предложение еще в силе?» «Конечно. Мне тут отлить надо, потом перекусить. Постой вместо меня, раз уж вызвался». «Без проблем». Я встал на место охранника и посмотрел на его удаляющуюся фигуру. Сдержать ликующую улыбку удалось с трудом. Я остался один, если не считать полной людей палатки по соседству. Отойдя немного к лесу, подал знак, что можно приблизиться. Надеюсь, они следят за происходящим. Я вернулся на место часового. Позади раздался шорох, я не шевелился. Голоса из палатки становились все громче. Отдельные фразы вроде «эти мерзавцы», «мы не должны уйти у них на поводу», «заразят всю планету» доносились до моих ушей. Мне стало интересно. Я сделал шаг ко входу. «Стой на месте!» Голос Оливера заставил меня опомниться. Возможно, он прав. Приблизившись к палатке, я могу привлечь ненужное внимание. Нас раскроют. Но с другой стороны, если я подчинюсь приказу Оливера, не смогу узнать правду. Как мне поступить? Интересная, по правде, дилемма. Но знаете что? Вот давайте чисто так логически подумаем. Оценим все риски. Да, если мы подслушаем разговор, возможно, что-то узнаем, а возможно и нет. К чему это может привести? Во-первых, нас, скорее всего, 100% заметят, и сразу же мы спалимся, и нам придется улепетывать, не узнав ни хрена. Мы потеряем доверие друзей, так как мы их буквально подставим. И еще и Вагнер 100% на нас отольется еще сильнее за то, что мы дело просрали. Вот. А подслушивание, оно чисто один вариант. Есть один шанс, там, 50 на 50. Что-то мы узнаем, а что-то не узнаем. Возможно, вообще ни хрена не узнаем, потому что они, скорее всего, говорят о боевых действиях, о которых мы не знаем ни хрена. Значит, мы даже не поймем, что там да что. Из-за этого, я думаю, не подслушивать все-таки. Не будем этого делать. Я думаю. Вот как поступим. Если что, потом можно будет переиграть и посмотреть на разные варианты как раз-таки. Кстати говоря, возможно, в следующей части я добавлю небольшой отрывочек. Возможно, добавлю. Ну или в конце где-нибудь. Ладно, посмотрим. Если что, в одной из серий, как я уже думаю, добавим этот кусочек. С подслушиванием почитаем текст и дальше забудем. Не подслушивать. Правда, рано или поздно откроется. Не стоит рисковать ради сомнительной выгоды. Я снова встал на свое место. Минуты текли томительно. Из палатки доносился неразборчивый гул голосов. Мимо несколько раз проходил охранник, которого я сменил на посту. Вначале он злобно посматривал на меня, а потом его взгляд смягчился. Наверное, потому что я не делал ничего подозрительного. Тем не менее, сердце гулко колотилось в груди, а его эхо пульсировало в горле. Я был слишком напряжен, но надеялся, что никто не обратит внимания на мое поведение. У входа в палатку началось какое-то шевеление. Я поднял шарф повыше и затаил дыхание. Вышла девушка, слишком молодая, чтобы быть кем-то значимым в военной иерархии. Мой взгляд зацепился за ее сержантские погоны. Возможно, она была старше,
чем казалось на первый взгляд. Девушка посмотрела на меня и удивленно подняла брови. Ой. Как тебя зовут? Откуда ты? Астер Хартман, мэм. Я в одно мгновение выпрямился. От резкого движения шар сполз с подбородка. Пришлось сделать вид, будто я сильно простудился. Согнулся пополам и схватился за живот и с силой закашлял. Между делом я тихонько натянул шар до самого носа. Девушка отскочила в сторону, видя, как меня почти выворачивает наизнанку. «С тобой все в порядке? Простите, я слегка простужен». «Вот оно как. О чем я там говорила? Ах да, ты очень похож на одного человека». Я не шевелился. «О ком вы говорите?» Девушка нахмурилась. «Как? Ты не знаешь? Всем солдатам велено знать его в лицо». «Я знаю, простите, мэм, за назойливость, но я ни разу не слышал о его провинностях». «Ты не должен. Считай, его разыскивает семья. Все остальное тебя не касается. Зови меня, кстати, как полагается по должности и фамилии. Говорить мэм крайне неуважительно». Разыскивает семья. Получается, мы даже не военные, мы гражданские. Мы просто гражданские, которые разыскивает семья. Подожди, если у нас семья, так скажем, с противоположной баррикады, получается, мы не черный отступник. А какого фига мы были в форме? Если мы не военный, на стороне вот этих вот староверцев, какого фига на нас была черная форма отступничья? Блин, что-то это ни хрена не открывает нам правду. Ну да, у нас есть семья на противоположной стороне, только непонятно, каким образом мы оказались на поле боя, еще и, блин, в форме черного отступника. Хотя, возможно, конечно, мы все-таки отправились на войну. Как говорится, война до тебя все равно доберется, как бы ты от нее не прятался. Жестокая правда жизни. Ну да. Так, сержант, я снова сглотнул якобы от кашля. Девушка закатила глаза и отвернулась. Через минуту из палатки донеслись шорохи. «Сержант Вагнер, вернитесь, пожалуйста». «Вагнер? Ой, дебил! Ну это однофамилец, братан! Ну блин, такое бывает в мире, блин, она однофамилец!» «Ну, Вагнер, ну да, у нее есть Вагнер. Ну что ты хочешь, блин? Однофамилец, тезка, блин, точнее, тьфу, это получается тезка. Ну, тезка, может, Вагнера, я не знаю. Ну что ты, блин, сейчас нас спалят за это. Если уж, блин, сейчас нас спалят, я уверен». Девушка обернулась на зов и грозно на меня посмотрела. «Чему ты так удивлен? Не знала моего имени?» «Знал. Определенно не знал». Глаза девушки сузились, она склонила голову и сделала шаг ко мне. «Кто ты? Ты и есть тот разыскиваемый человек?» Она распахнула глаза, и вырвавшаяся догадка как будто удивила ее саму. «Держите его!» Тело застыло от страха. За палаткой выругалась Хельга, а потом Оливер громким шепотом скомандовал: «В машину!» Повторять не пришлось, знакомый голос вывел меня из оцепенения. В тот же миг из-за палатки послышалось легкое шипение, густыми клубами поднялся дым. Девушка направила на меня короткоствольный револьвер, но выстрелить не успела. Между нами расстилалась дымовая завеса. Я рванул мимо нее к машине. «Стой! Не бойся, я ничего тебе не сделаю, ты же...» Я не расслышал конца ее фразы. Где-то впереди уже рычал грузовик. «Нема, в кузов! Нема, в кузов!» На скорости я врезался во что-то твердое. Кузов. Я вцепился в край и попытался подтянуться, но тут две руки схватили за плечи. «Немо?» «Да, это я».
Меня отпустили, и Руф громко закричала: «Гони, Оливер! Пусть Яков отстреливается!» Яков отстреливается! Кое-как я влез в машину. Она рванула с места. Все вокруг охватила паника. Люди кричали, слышался топот, раздавались выстрелы. Я пригнулся, мир вокруг по-прежнему окутывал дым. Машина раскачивалась во все стороны, гнала неизвестно куда. Меня швыряло то вперед, то влево, то вправо, то влево. Костяшки пальцев побелели так сильно я вцепился в деревянный борт грузовика. Наконец мы вырвались из дыма. По лагерю бегали и кричали солдаты. Несколько из них набросились на кузов, другие безостановочно стреляли. Рядом со мной лежала Хельга, слева от нее Руф. Последняя, не глядя, подняла руку и выстрелила наобум. Как бы не попали в колеса. Внезапно рядом с моей головой появилось две руки. Кто-то забирался в кузов. Я с силой ударил рукоятью кольта по пальцам. Человек вскрикнул и отцепился. Пули остервенело барабанили по кузову. Я не видел, где мы находились. Однако, судя по яркому освещению, все еще кружили по лагерю. Такие мысли были не только у меня, потому что Хельга заорала: «Выезжай отсюда к чертовой матери, Оливер!» Ее брови сошлись на переносице, голубая помада смазалась, а волосы спутались в лески в лицо. И лезли в лицо, спутались и лезли в лицо. Напротив Хельги, с противоположной стороны кузова, высунулась голова. Сразу после этого девушка в красной форме перекинула ногу через перекладину. Я хотела было остановить ее, но меня опередила Руф. Покачиваясь в такт движения машины, она опрометью кинулась на нападавшую и прижала к доске. Противница выстрелила, и пуля просвистела рядом с моим плечом, слегка порвав рубашку. «Чёртова!» Руф предплечьем давила на горло, выгибая ее спину прямо над землей. Противница зарычала и начала вырываться. Свободной рукой Руф сжала ее оружие. Машина продолжала раскачиваться. Оливер все кружил по лагерю. Не устояв, Хельга навалилась на меня и направила на сражающихся девушек ружье. «Не стреляй, ты попадешь в Руф!» «Какая уже разница?» Ее ответ удивил меня. Я замолк, когда услышал, как рядом со мной кто-то громко топнул. Я поднял глаза, на меня с ненавистью смотрел солдат. В одно мгновение он приставил к моему лбу дуло. Прогремел выстрел, но он прозвучал не рядом со мной, а сзади. Мой противник повалился, я оглянулся и встретился с сосредоточенными глазами Хельги. Дуло ее ружья дымилось. Я не успел договорить. Бедро чем-то обожгло. Свободной от оружия рукой я схватился за ужаленное пулевое место. Ладонь сразу же стала красной. Кровь! Снова где-то рядом прозвучал выстрел. Я повернулся к Руф, она все еще сражалась с соперницей. Та прижала ее к полу и кулаками била по лицу. Пол кузова заливала черная жижа вперемешку с красной кровью. Я направил кольт в их сторону. Однако меня остановил вскрик Хельги. «Арх!» В кузов влез еще один человек. Отвлеченный болью в ноге, я не заметил, как это произошло. Одной рукой солдат схватил концы волос Хельги, притянул к себе и уткнул в висок парабеллум. Хельга резко развернулась лицом к врагу. Дуло ружья уперлось солдату в подбородок, но выстрелить она не успела. Тот сделал это первым. Я замер и перестал дышать. Осечка? Проклятье! Ружье выстрелило, прежде чем солдат успел договорить. Тело завалилось прямо на Хельгу. Она с омерзением скинула его с себя.
Не разевай рот. Она права, нужно действовать. Стоило пошевелиться, как рана на ноге взорвалась резкой болью. Кровь не останавливалась. Я снова направил оружие в сторону соперницы Руф и выстрелил. Промазал. Сил становилось меньше. Я сделал еще одну попытку приподняться, но тут же рухнул назад. Черт, черт! Очередной враг влез в кузов. Его пристрелила Хельга, а следующего убил я. Казалось, мы отстреливались целую вечность, хотя, скорее всего, прошло не более 2 минут. Сменяющие друг друга противники не давали нам с Хельгой ни единого шанса помочь Руф. Вдруг еще 2 солдата забрались в кузов. Один из них незаметно влез позади меня. Я отполз в сторону и направил на врага кольт. Засмеявшись, тот выбил его из моих рук. Тот ногой выбил его из моих рук. Выстрел. От первой пули удалось уклониться. Я откатился влево. Следующий избежал, крутанувшись вправо. Близкая угроза смерти заставила меня забыть о боли. Я вскочил и бросился на врага. Тот попятился, поскользнулся и спиной упал на деревянную перекладину кузова. Послышался тихий хруст, затем приглушенный вскрик. Враг перестал сопротивляться, наверное, поврежден позвоночник. Не теряя ни секунды, я выбросил тело из машины, а после опять пригнулся и потянулся к кольту. В это время Хельга сражалась с девушкой, а Руф не могла расправиться с первым противником. Я судорожно перезаряжал оружие. Повсюду отчаянные и обезленно орали солдаты. Так, надо запить чутка, а то что? Все. Так, вперед. Вперед. Хельга отстреливалась от преследующих грузовик солдат и машин. А Руф все еще боролась. Ее руки и лицо покрывали ссадины, залепленные на непонятной жидкой сажей. Она прижимала соперницу к кабине грузовика. Я направил в их сторону кольт, но трясущаяся машина не давала прицелиться. И тут позади прогремел выстрел. Руф дернулась. Что? По ее спине расползлось черное пятно. Я похолодел. Но тут же глаза налились кровью. «Ублюдок!» Превозмогая боль, я поднялся и прицелился в ухмыляющегося мужчину. Машина снова качнулась. Промазал и он, и я. Хельга что-то закричала, но я не услышал. Мной овладела ярость. Очередная кочка и очередной промах. Неприятель заорал и я. Мы одновременно боролись друг над другом. Враг обхватил меня руками, я сделал шаг назад и уперся спиной в ограждение кузова. Противник давил всем телом. Внезапно машину тряхануло на кочке. Враг подскользнулся, и мы вдвоем вывалились из грузовика. Удар о землю выбил воздух из моих легких, а тяжелое тело мужчины, навалившегося сверху, мешало сделать глубокий вдох. Звуки стихли. Оливер гнал вперед, даже не подозревая, что одним пассажиром стало меньше. В отчаянии я вцепился зубами в плечо врага. Тот дернулся и кулаком ударил меня по лицу. Тупая боль лишила чувств. Неприятель пытался воспользоваться моим состоянием и встать на ноги, но я схватил его за край рубашки и дернул на себя. А потом ударил в живот. Руки не слушались, словно набитые ватой. Мне не хватало сил. Я ударил врага еще несколько раз, потом вцепился ему в лицо и до крови разодрал кожу ногтями. «Подыхай, скотина! Это за Руф!» Я схватил его за шею и начал душить. Противник сжал мои запястья, но схватка была
но хватка была слишком слабой. Наконец мне удалось перекатиться и подмять врага под себя. Я размазывал неприятеля по земле кулаками, руками. Управляла ненависть. Я не чувствовал ни боли, ни усталости, ни омерзения, когда залитая кровью кожа скользила под костяшками пальцев. Мимо проехало несколько вражеских машин. Никто нас не заметил. Еще живые глаза неприятеля бегали по моему лицу, а я продолжал бить и бить. Бить и бить. Бить. Стой, не надо. Я снова его ударил. Пожалуйста. Еще удар. Ты же не один из них. Мой кулак снова встретился с изуродованным лицом, а потом я замер. Схватив врага за воротник, я притянул его к себе. Что? Кто я? Ты меня знаешь? Твоя рана. Боль утихла, но кровь пульсировала, вытекала из пулевого отверстия в моем бедре. Что не так? Когда я снова посмотрел на врага, его взгляд застыл, пустые глаза уставились в ночное небо. «Эй, не умирай!» Я похлопал его по щекам, потом потряс за плечи. Слишком поздно. Солдат был мертв, и убил его я. Я упал на спину рядом с трупом и уставился в небо. Сегодняшняя ночь больше не казалась загадочной и волнительной. Нетерпение и нервозность не гнали меня вперед. Я был сломлен, а Руф убита. Она умерла из-за меня, из-за моей медлительности, неуклюжести, неосторожности. Это все я. Адреналин разогнал в теле кровь и не давал успокоиться. Грудь по-прежнему разрывала сбитое дыхание. Да что за дерьмо? Твою мать, долбаная кнопка. Я закрыл лицо измазанными в крови руками. Костяшки пальцев соднили, дыра в бедре сочилась и ныла. Глаза защипало. А потом по щекам потекли тонкие струйки слез. Я старался сдержать их, но чем больше прилагал усилий, тем сильнее они рвались наружу. Я был один в неведомом мире. Меня использовал Вагнер, товарищи по отряду подозревали во лжи, а я сам разрывался на части. Из-за меня погибла Руф, и только что я лишился возможности узнать правду. Какая ошибка будет следующей? Слезы текли сами по себе, а я руками закрывал лицо, не позволяя даже ночному небу увидеть мою слабость. Через несколько минут тело начало замерзать. Я плохо понимал, что происходит, поэтому даже не открыл глаза, когда почувствовал, как растворяюсь в ночи. Свет фар, грохотание двигателя, пустота. Снова яркий свет прямо в лицо. Мое тело раскачивалось на двух перекладинах. Я попытался повернуть голову, но меня затошнило. Вдалеке прозвучал обеспокоенный голос. «Осторожнее, Оливер!» «Не могу, надо торопиться, из него течет кровь!» «Оливер, неси его аккуратнее, Немо нужно перевязать!»
Я открыл глаза, все вокруг запрыгало. На секунду я чуть было снова не погрузился во тьму, пока не почувствовал спиной что-то твердое, а головой мягкое. Чье-то колено? Я закрыл глаза. С ним что-то не так. Как думаешь, Олдрик знает? Длинная пауза. Уверен, что да. Веки тяжелели. Когда мне снова удалось их поднять, перед глазами появился кусок усыпанного звездами неба. Что Вагнер знает? Я говорил так тихо, что не слышал сам. Вопрос остался без ответа. Поехали, нас могут снова обнаружить. Глаза закрылись, и вслед за ними уснуло мое сознание. Ну, а продолжим мы уже в следующей части. Скорее всего, мы начнем сейчас в военной части. Ну, узнаем уже в следующей части, что будет. Но, честно говоря, довольно эпичная серия вышла. Блин, у меня руки холодные, ёптать. Неужели так сильно напряжение накатило? Ну ладно. Надеюсь, вы остались довольны. Не забывайте ставить лайки, писать комментарии, или ставить лайки или дизлайки, писать комментарии, обсуждайте игру, только не спойлерите, предлагайте игры для прохождений и критикуйте, буду рад с вами поболтать. Загляните в описание, там будет ссылочка на мой Discord сервер. И не забывайте жать на кнопочку подписаться, на колокольчик. И с вами я, товарищи, конечно же, не прощаюсь. Скоро увидимся!